Министр экономического развития Украины Павло Шеремета сегодня в нашей студии. Господин министр, добрый вечер. Добрый вечер. Итак, мы знаем, что часть денег правительство от транша МВФ, правительство потратит на выплату зарплат. С одной стороны, хорошо люди получат деньги. С другой стороны, мы опять проедаем инвестиционные деньги вместо того, чтобы модернизировать экономику страны. Добрый вечер. Но на самом деле деньги, которые поступают от Международного валютного фонда, это не инвестиционный ресурс, это стабилизационный ресурс. И в большинстве, в большинстве он идет в золотовалютный валютный резерв. И, собственно, с последующей траншей это так и будет. Нужно понимать тоже, что на этот кредит завязана еще двусторонняя помощь Соединенных Штатов, Евросоюза, Всемирного банка. Вот эти вещи пойдут в бюджет. Ну, с долгами нужно рассчитаться. И, кстати, мы, вы в сюжете говорили о внутренних долгах есть еще внешние долги, которые, кстати, пик э, выплат приходится как раз на май и на июнь. Если этого не сделать, э, будет... Э, То есть эти деньги мои для того, чтобы отдать свои долги? А, ну, фактически, да. В, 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 в этот первый транш. Да, потом дальше идет будет, будет наполнение э, валютных резервов для того, чтобы просто стабилизировать макроэкономическую ситуацию в стране. Мы говорим о том, что э, МВФ очень пристально следит за тем, как тратится, как расходуется деньги. Которые он выдает. У правительства возникает чувство, что мы сейчас возьмем деньги и потратим их куда, куда нам нужно? Или все-таки есть желание потратить четко на модернизацию экономики, четко на те условия, под которые дает МВФ, и в то же самое время не думать о том, что завтра этого правительства не будет и выполнять свои обязательства будет некому из нынешнего состава? У правительства есть очень четкое понимание, в чем диагноз проблемы. И диагноз в том, что Украина дефицита зависима. В первую очередь от дефицита дефицит бюджета, во вторую очередь в торговый баланс. Вот эти два дефицита нужно лечить. И мы, собственно, нам начали... нужно меньше кушать как государство и больше производить как, пром... как, как производящему. Абсолютно точно. И кроме этого нам нужно больше экспортировать, ну и желательно меньше импортировать. Вот именно на это были нацелены первые шаги правительства, которые были сделаны по сокращению дефицита бюджета, они были поддержаны Верховной Радой тоже, это тоже очень важно. Но вы правы, это о том, что программа долгосрочная и лечение долгосрочное тоже. То есть, в принципе, нужен национальный консенсус по этому поводу. То есть это не, задача не только этой коалиции и не только этого правительства, а нужно создать довольно ну, общий национальный консенсус по тому, как мы видим Украину в будущем. И если мы видим Украину в будущем, динамично развивающейся, процветающей страной, тогда вот эти сегодня нужно это решить. Если мы решим и в 2014 году, в 2015-2016 будет значительно легче. У нас есть негативный, у мира есть негативный опыт Аргентины, когда четко выполняла все указания МВФ, при этом посыпалась как страна. Был дефолт, были, были страшные недовольства населения внутри страны. Нет ли у нас опасности повторения такой истории? Ну, я, кстати, не знаю. Но ну, есть разный опыт. Есть, кстати, очень положительный корейский опыт, когда был взят кредит от МВФ и отдан даже значительно раньше, чем, чем срок, срок, на который он, он был взят. То есть есть разный опыт. Все зависит от страны, на самом деле, зависит от не не от МВФ, зависит от того, насколько мы будем настойчивы в лечении нашей проблемы. Вы оптимист. Когда Украина сможет отдать этот кредит МВФ? Ну, там кредит это двухлетняя программа. То есть сейчас задача, чтобы с 2015 года страна начала расти, запустить двигатели экономики. Это малый и средний бизнес, экспорт. Очень хорошая новость, кстати, в этом, по этому поводу это открытие рынков Евросоюзов для, для украинских товаров. Этой возможностью и другими возможностями нужно воспользоваться. Тогда мы ожидаем рост в 2015-2016 году и, в принципе, не должна быть проблема отдать эти долги немножко позже. Спасибо большое. Спасибо за то, что были гостем нашей студии. Это Павло Шеремета, министр экономического развития Украины, был у нас в гостях.